Она мягко улыбнулась, когда их руки соприкоснулись. Улица была тихой, словно город затаил дыхание ради них двоих. В ее глазах отражалось небо, и в этом взгляде было обещание остаться, не спешить, чувствовать. Он держал ее руку крепко, но нежно, будто боялся нарушить момент. Ветер играл с ее волосами, а сердце билось быстрее, чем шаги по каменной дороге. Мир вокруг исчез, остались только они, два сердца, нашедшие друг друга среди тысяч прохожих. Это была не просто прогулка, это было начало истории, написанной прикосновениями, взглядами и тишиной, в которой говорила любовь.